Мы больше не можем отступать. Мы можем атаковать их с расстояния. Они медленно отступают. Но, похоже, отступать больше некуда. Чертов прихвостень Орочимару. Он еще получит за то, что сделал с нами. Однозначно. Думаю, детишки из наших деревень выросли и теперь могут превзойти нас. Вот и они. Оба. Ух ты, вот эта волна из песка. Это Шикаку, сила Однохвостого. Золотая пыль? Золотая пыль тяжелее песка. Когда Однохвостый Шикаку вышел из-под контроля, я также его останавливал. Это не Шикаку, а Гара? А долго ты живешь, Шооноки? Стихия частиц, наверное, помогает? Стихия частицы, техника атомного расщепления. Стихия частицы прошлого поколения все так же сильна. Его песок сильнее, чем должен быть. Только не говори мне, что этот старик твой ученик. Давно не виделись, отец. Гара! Где Шикаку? Я больше не тот Джинчурики, которого ты создал, отец. Ты больше не Джинчурики? Как это понимать? Тот, кто тебя контролирует, извлек Шикаку из меня. Запечатывающая техника. 9 драконов-призраков. Что я такое? Но благодаря бабуле Чио и моим друзьям я вернулся. У тебя есть друзья? В прошлом я совершала одни лишь ошибки. В самый последний момент... Похоже, я смогу сделать хоть что-нибудь правильное. Будущее, скорее всего, будет не таким, как видели его мы в наше время. Гара! Наруто? Это? Все пришли тебе на помощь. А ты думал, что у него нет друзей? Он одинокий волк с детства или что? В его возрасте у всех есть друзья. Но теперь все иначе. Я понимаю, почему ты так поступил. Теперь я 4-й Казыкаге. Он главнокомандующий объединенной армией Шиноби. Несмотря на свой возраст, он зовет себя Каге. Кто бы мог подумать, что Шиноби способны объединиться? Отсутствие бровей делает тебя еще харизматичней. Ребятки! Если вы собрались убить нас, начните с него! Я даже буду болеть за вас! Такой маленький. Родился раньше срока? С ним точно все будет в порядке? Он совместим. Пожалуйста, дайте мне увидеть его лицо. Он такой крошечный. Этот ребенок очередная неудача. Он теряет контроль. Нам нужен хоть какой-нибудь козырь в переговорах с другими странами. И мы что-нибудь должны предпринять с Шукаку. А что насчет Гары? Яшимару, нам нужно поговорить. Да. Многие годы я понял истинную ценность вещей. Мы проведем оценку Гары завтра. После эвакуации деревни ты загонишь его в угол. Если он не выйдет из-под контроля, я не убью его. А сестре? Вы уверены в этом? Если забрать ее у него, он сможет подавить свой гнев. Тогда и только тогда он проявит себя как Джинчурики. Кто это? Почему? Чего и стоило от вас ожидать, Гаара-сама? Яшимару? Почему? Зачем? Почему ты... Таков приказ. Мне приказали убить вас. Почему отец хочет меня убить? Гаара-сама, перед тем, как вы родились, мы поместили Шукаку в вас. Однако, вы не способны контролировать силу мстительного духа песка Шукаку. И чтобы сократить ущерб для деревни,
У тебя не было другого выбора, кроме как следовать приказу отца? Но если бы я был против, я бы мог отказаться. Вы отняли жизнь моей любимой сестры, когда появились на свет. Моя сестра никогда не желала вас. Она пожертвовала собой ради деревни и умерла, проклиная ее. Моя сестра дала вам это имя. Она сказала, это дитя будут звать Гаарой, и только так он будет жить. Таково ее желание. Она не назвала вас так по любви или из-за заботы. Она умерла, проклиная этот мир, и оставила вас как напоминание. Надежде того, что мир не забудет. Это провал. Gaara все же неудача. У Эдо Тенсей есть свои плюсы. Покажи мне, чего ты стоишь. Против моей стихии частиц количество противников не имеет значения. Только ты сможешь остановить меня. Я в курсе! Тот, у кого больше всего трофеев, и станет господствующей деревней. Эй, Цучикаги, завязывай! Значит, ты все-таки не превратился в старого упертого деда? Мы только подчиняемся вражеской технике. Так что побыстрее убейте нас и отправьте нас назад в небытие. Вперед! Да! Песчаная игра. Черт! Он специально меня отвлек. Он использовал это, чтобы я атаковал его своей пылью. Ты вырос, Gaara. Все, что требуется от родителя, это верить в свое дитя. Вот что ты имела в виду, Карура. Похоже, я не так разборчив в этом, как ты. Это не сила Шукаку. Это сила твоей матери, Каруры. Твоя мать любила тебя. Мама? Любила меня? Я приказал Йошимару солгать тебе. Если кого Йошимару и ненавидел, то только меня, а не тебя. Но Йошимару был шиноби. Моей правой рукой и членом Анбу Песка. Я совершил ошибку. Я взвалил на тебя такую ответственность, и отнял у тебя любовь к ней. И разрушил все твои узы с жителями. Я даже пытался отнять у тебя жизнь. Кровь не идет. Но очень больно. Вот тут. Если ранить тело, то пойдет кровь, и это больно. Но со временем рана затягивается сама по себе. Сердечные раны, они отличаются от ран на теле. В отличие от тела, для сердца нет лекарств. Это очень редкое лекарство. Любовь? Любовь? Да. А как ее получить? Мама. Я уверен, ваша мама очень сильно вас любила. Шукаку — дух песка, и от него есть толк лишь в войне. Потому что сестра, даже ценой собственной жизни, хотела вас защитить, Gaara сама. Карура. Она была сильной. Она дала тебе жизнь, чтобы ты стал Казекаги. Она дала тебе друзей, и она дала тебе узы с товарищами и людьми. И я не заслуживаю называться твоим отцом. Благодаря ей я впервые получил лекарство от отца. Ты давно превзошел меня. Я доверяю деревню тебе, Gaara. Что происходит? Я уже готов к запечатыванию. Ты стар, Ооноки. Чушь собачья! Ты бы лучше позвал Казекаги на помощь, пока в ящик не сыграл, Ооноки. Вам бы следовало подальше держаться от моей техники. Вот моя слабость. Без шуток, мое призванное животное. Гигантская устрица! Сгруппируйтесь, шиноби со стихией земли, и используйте их щиты! Нападайте!
Шиноби ветра и земли, за мной! Запечатывающий отряд, не отставайте! У тебя есть какой-нибудь план? Пятый Казыкаге. Оставляю его на вас. Ты меня хоть слушал? Я использую стихию тени. Эта гигантская устрица может захватить в Генджутсу огромную площадь. Я под контролем врага, и я не могу просто стоять на месте бездействуя. Именно поэтому я и хочу, чтобы ты запечатал меня побыстрее, Казыкаге. Плевал я на технику воскрешения, убью всех! Вот же! Сделаем это! Вперед! Я рассчитываю на вас. Сделайте хоть что-нибудь. Отлично, теперь вы похожи на противников. Сколько раз мне повторять? Атаковать меня бессмысленно! Не смей недооценивать меня! Техника каменных клонов! Решил взять меня количеством? Получилось? Говорю же, мать вашу, атаковать меня бесполезно. Я Мираж. Именно она и создает Мираж. Ее панцирь не пробить. Используйте оружие побольше или бумажные бомбы. Тогда поторопитесь и заберите их. А это мое. А где тогда мое? Эй, их тут давало лежит. Ладно, еще раз. Да. Цельтесь в устрицу. Получай. Попали? Черт, больше не могу сдерживаться. Что? Почему? Что происходит? Цельтесь в настоящую. Ну так скажи нам, где она? Говорю же, за мной! Без толку атаковать меня! Это Мираж, вы идиоты! Ни черта не понимаю! Тонкоусый! Убью, сука! Простите! Неловко. Откуда? За тобой, Цучикаге! Стихия частиц. Техника атомного расщепления. Планетарный Розенган! Черт! Ну, сама Шиноби Сенсор. Использовал песок, чтобы контратаковать? Вращение в нескольких направлениях! Розенган! Стихия земли, каменное болото! Теперь ваши руки настолько тяжелые, что вы не сможете пошевелиться. Это стоило того, чтобы так долго жить. Похоже, вы наслаждаетесь этими переменами. Отлично, молодцом, Гара! Ах да, и ты тоже ничего, дедуля-коротыш. Какого черта ты делаешь на поле боя? Зачем ты пришел? Тебе лучше иметь веские доводы, чтобы убедить меня. Не стоит волноваться. Посему я решил не отвлекать вас разговорами. Ну, коль бой кончился, мы готовы тебя выслушать. Ну да, конечно. Но вы должны запечатать меня. Вот оно как. Сложно поверить в то, что Райкаге пропустил тебя. Ясненько. Я не против того, чтобы ты прошелся по всему полю боя, распознавая всех, кто использует технику превращения. Я не собираюсь умирать, пока не стану Хокаге. Беру на себя правый фронт. Гара и старик Цучикаге, на вас левый. Наруто, там третий Райкаге. Слышь ты из скрытого тумана, не так ли? Разве ты не знаком с моей техникой? Личные секреты скрытого тумана аукнулись нам. Знал бы, что такое произойдет, оставил бы за собой парочку легенд. Игры кончились, сейчас все серьезно. И до этого было тяжко. Я не управляю своим телом. Командир Гара! Почему так долго? Эй!
И это все? Да, но вы все равно слишком сильны. Больше похоже на масло, чем на воду. Ты решил сначала одолеть тьму? И что с того? Разве не очевидно, что я сильнее его? Пожалуй. Теперь я понял, что внешность бывает обманчива. Погоди, что значит внешность бывает обманчива? Ну, у вас же тонкие уси... Умолкни! Физические атаки на мне не сработают. Точно, твой песок. Мне больше нравится действовать, чем говорить. Здесь! Значит, ты и так ее искал при помощи песка? А теперь покончи со мной! Другого выбора нет. Придется идти на таран. Стихия земли, каменный кулак. Если ты не подключишь спину, Я не тот юнец Уноки, которого ты знал давным-давно. Стихия земли, техника тяжелого булыжника. Ой, а вот теперь точно все. генджутсу прошло. Я слышал, что ты стал Цучикаги, но сейчас ты всего лишь старикан с больной спиной. Короче, убегай отсюда. Это водяной пистолет клана Хозуки. Я повторю еще раз. Я использую стихию молнии. Если вы не атакуете меня стихией ветра, то ни за что не победите. Отряд стихии ветра, построение С, готовьтесь к атаке. Так точно, вперед! Совместная техника стихии ветра. Стихия ветра, бросок сети. Великолепно. Сколько бы раз мы не атаковали, все без толку. Его даже это почти не задело. Единственный шанс одолеть его — атаковать максимально быстро и сильно. Это ты, Дадай? Да. Даже самыми мощными дальними атаками стихии ветра вы не навредите ему. Как он умер? Чтобы спасти своих товарищей, он в одиночку сражался с 10 000 вражеских шиноби. Ты мне нужен, чтобы выиграть немного времени. Честно говоря, из всех здесь у меня сильнейшая стихия ветра. Да ну! А как же я? Что? Это Наруто? Что он тут делает? Ладно, тогда как вернется, я точно попаду. Вот это силище. Должно сработать. Запечатывающий отряд, быстрее! Что? Не верится. Раз Инсюрикен не сработал... Это? Не приближайтесь к третьему Райкаге! Шиноби стихии земли, сделайте стену! Пошли, Наруто! Элемент лавы, стена резины. Это сильнейшее ниндзюцу третьего. 4 пронизающих пальца ада. Так же, как и Какаши-сенсей с Райкири и Саски с Чидори. Стоим! Теперь он использует 3 пальца. Он в одиночку расправился с десятком шиноби за секунду. Он может выдержать любую атаку. Говорят, он единственный шиноби, способный сражаться с хвостатым на равных. Не может быть. Что случилось? А это тогда что, Даттебайо? Что именно? Взгляни! А, это... Однажды третий Райкаге в одиночку стал сражаться с Восьмихвостым. Он никогда об этом не говорил. Даже четвертый Райкаге об этом не знает. А самая сильная атака Восьмихвостого — бомба Хвостатого! Что нам теперь делать, Темари-сан? Даже герой Канохи Наруто-сан не смог его одолеть. Ты вообще куда смотрела, Юката? Это он использовал ту сильную технику стихии ветра? Да ну!
Ну и как нам сражаться с противником, которого не смог одолеть даже герой листа? Именно это я и пытаюсь выяснить. И что нам делать? Даже Разенган Наруто не смог толком его ранить. Нам еще повезло, что они разделились. Дерись мы сразу с несколькими, ситуация была бы в разы хуже. Как такое вообще возможно? Понятное дело, что никак. Его покров из чакры пропал. Он перестарался. Скажите всем, чтобы не приближались к врагу ни на шаг. Эй, с резиновыми техниками! Мне нужно срочно связаться с Би и Восьмихвостым. Как это сделать? Тебе повезло. В смысле? Я связист. Он не использовал атаку трех пальцев. Он хочет расправиться с Наруто обычным ударом. Дуда из скрытого облака. Что случилось? Наруто нужно поговорить с Восьмихвостым. Он заставил врага поверить, что я внутри шара, когда на самом деле спрятал меня за ним. Он скоро вернется. У нас очень мало времени. Да. Я думал, вы идете вместе. Не, их тут нету. Кроме того, не суть важно. Соедините меня с ним. Осьминог, это я, Наруто Даттебайо. Мне нужно поговорить с Восьмихвостым. Эй, Восьмихвостый, ты когда-то сражался с третьим Райкаги, да? Да, давным-давно. Как ты смог ранить старика Райкаги? Чего? Мы ударили друг друга с сокрушительной силой, и оба пали на землю. Спасибо, Восьмихвостый. Техника теневого клонирования. Уходи отсюда. Я хочу попробовать сделать кое-что. Разенган! Не мешайте! Искусство отшельника, жабье кунг-фу. Теперь я ощущаю опасность и смогу увернуться в последний момент. Прямо по руке. Как я и думал, Даттебайо. Так вот, значит, как он получил этот шрам. Мы справились, мы молодцы. Восьмихвостый сказал, что они сражались в полную силу. И тут я подумал, что он мог упасть на свою же руку. Он ранил сам себя. Парадокс, да и только. Думаю, Шиноби сильнейшей защиты Gaara, Даттебайо. Я всегда знал, что ты станешь Цучикаге. Но сейчас ты простой старикан. Короче, убегай. Я использую водяной пистолет клана Хозуки. Это так просто не закончится. Безбровый парнишка. Плохо дело, я начинаю получать удовольствие от этого боя. Великое песочное погребение. Его масло не просочится через такое количество песка. Отлично, с ним покончено. Что за... Не может быть! Что это за чертовщина? Это техника, против которой даже Мусама ничего не мог сделать. Это техника бесконечного взрыва Мизукаги. Град? Его водяной пар поднялся в верхние слои атмосферы и теперь охлаждается. Что это? Это клон, созданный из воды и масла внутри тела Мизукаги. Благодаря этому он может быстро менять температуру клона. При движении масло начинает нагреваться, охладившись как следует. Он снова готов к взрыву. Он быстрее, чем я думал. Настоящий должен быть неподалеку. Не обращай внимания на клона, ищи оригинал. Это не мираж, так что он не сможет раствориться в воздухе. Он за тем камнем! О, нашел меня. Я запечатаю тебя.
Он становится больше и больше. Все, как сказал Цучикаги-сама. Мы поймали оригинал! Печать. Черт! Ух ты! Да это же идеальное место, чтобы спрятаться. Пока у меня есть мое масло, твой песок бесполезен. Но разве что ты сможешь запечатать меня очень-очень быстро. Ты был на нашей стороне только что. Что случилось? Решил переметнуться на сторону врага? Нет, вовсе нет. Если вы не сможете одолеть меня, используя все ваши способности, то значит вы слабее меня, мертвеца, дурачье! А я уже начал думать, что нашел золотое дитя сердца Каги. Казакаги, похоже, ты все-таки обычный мальчишка! Сюда, Даттебайо! Держитесь, я иду! Это? Щит из песка? Казакаги-сама защитил нас! Но где Гара-сама? Ты защитил всех и о себе позаботиться не забыл, но атаковать меня даже не решился. Ты не успел поставить щит из-за того, что он быстро расширился. Тебе никогда не поймать его с такой скоростью песка! Что ты... Еще дым! Они там! Не взорвался. Я поместил золотую пыль в своего клона. И, использовав его тело, я вплавил золото в клона. Но почему он не взорвался? Град, смешавшись с песком, с легкостью смог остудить его. Я впечатлен, что ты смог додуматься до такого. Выходит, Что ты все-таки золотое дитя! как ты смог проморгать мое разделение? Разенган! Стихия земли, гигантский валун! Будь осторожен, я... Печать. Как я и думал, я не могу ее снять. Впечатляющее запечатывающее джутсу. Гара, ты цел? Да, а ты? Мы запечатали Райкаге. Я почти закончил тут. А где твой враг? Эй, значит, у тебя есть друг? Казакаги. В отличие от тебя, он, похоже, тупень. Идеальная парочка. Давно я так не веселился. Доложите в Генштаб о текущей ситуации. Так точно. Остальные готовьтесь к выполнению новых приказов Генштаба. Не обращайся со мной, как со старым хрычом. Да я вам, молодым, еще фору давать должен. Так, тихо, пошли. Мы отведем вас в медчасть. Да как ты смеешь? Я Цучикаги. Да, я слышала это еще вчера. Гара-сама, вы тоже не отставайте. Наруто, ты клон, да? Ага. Тогда где настоящий?